нет. А миру не открыли, там копаете ее. Отключено внешнее питание. Ёбаный в рот, блядь. Ёбаный ты в рот, блядь. Ограничено. Акция действует с 1 по 31 декабря. Подробности на сайте carbondefiscard.ru. Эмитент карт ООО «НКО Платежный центр». Лицензия ТВРФ 3166. Марья Ивановна, вы когда-нибудь на работе вовремя будете? Ёб твою мать. Я не отвечаю жестоким нравам, если бы проходили закон, не курящие в тот момент. Был бы настолько злом, чтобы начать разговор о том, что все курильщики считали, что просто будет правильно официальный злом, я бы не смог отвечать. Однако я убежден, что если так представилось в мире, состоящий из курящих, вполне бы меня оправдать совершенно. Нихуя себе, блядь. Твою мать. Анастасия. Доброго дня, Наталья. Хочу передать привет своему любимому Владикавказ. Люблю тебя, Димуля. Ольга Райма, новый шейн. Новый современный молодой. Что сказал? По сигналу, что такое? Оба-на. Как на балке Тиховской. Эх ты, блядь. Вау! Ебать.
ебучая. Ой, тормози. Ебать ее на глаз, блядь. Вот урод, блядь. Ах, ебать, блядь, дебил кусок, блядь! Ёбаный в рот, блядь. О, бля, пиздец. Тормози, уходи. Все. Ебать, колотить. Ух ты, блядь, сука, а! Да что ты грузовик нам, блядь? Нихуя себе. Ебать, блядь. Ой-ой-ой-ой.
Сука, ты ёбаный. Гладкая, яма, а? Наличие. Ёбаный ты в рот, блядь. Ох, бля. Подрезал нахуй, подрезал, блядь. О, нахуй. А, еблысь, нахуй. О, объезжай сразу. Опа, ля, опа. Научил бы азбуки Морзе. Ну это очень сложно. Зачем? Зачем? Ёбнул, блядь. Ух ты, блин. Дед. Дура ёбаная, блядь. Пидорас! Ой, блин, господи. Все нормально, Сань. Успокойся, все нормально, Сань.
ёб твою мать, да что ж такое-то, блядь? Ёбаный же в рот. И еще один. Ёб твою мать. Блин, 36-й. Бля, твою мать.